И вы получаете. Двое слева. Всем привет, с вами Марти, и как обещал в одном из своих прошлых видео, записываю геймплей со своей старой доброй СВДС. Некоторые зрители спрашивали, что за разгруз я использую для переноски магазинов от этой винтовки. Это чистрик от российской компании Ars Arma, который был сшит по моему заказу. Я продолжаю свою традицию дарить подарки на построении. На этот раз это тактические перчатки. Нашлось 2 человека, нуждающихся с подходящим размером руки, и они должны соревноваться за эту пару перчаток. Раз, два, три. Поздравляю. Спасибо. На этот раз парню в белой горке повезло. Сегодня мы играем на заброшенной ферме. Задача моей стороны не дать противнику захватить и разрядить бомбу. Для этого ему сначала придется захватить все флаги, чтобы узнать цвета проводов, которые необходимо отсоединить. Прикрой! Отходим! Кстати, мое пробное видео со снайперской дуэлью набрало 5000 лайков всего за сутки, поэтому данный формат я буду продолжать. Спасибо за ваши лайки, за вашу критику. Я обязательно учту ваши пожелания при подготовке следующей дуэли. Враг уже побаивается продвигаться по этому оврагу, и я решил сменить позицию. Свои! Прямо так, вот там кто-то лежит. Снял. Куда? Вон он пошел, за деревьями. Вижу, вижу. Серая шляпка, видишь, да? На этом приводе я использую более легкие 0.36 шары. СВДС стреляет не так точно, как моя ВСР-10, но это компенсируется высокой скорострельностью. Везучий парень. Так, ну тот они почти взяли уже. Враг захватил все флаги, кроме одного в этом здании.
Аладдин Хартман. Сняли. Бежи. На полигоне очень сильный ветер, поэтому мне приходится наклонять винтовку в противоположную ветру сторону. Прям в лицо. Давайте сделаем вид, что вы этого не слышали. Пока я был на мертвяке, противник захватил последний флаг и теперь всеми силами пытается захватить и разрядить бомбу. Парни, надо вот эту руину занять. Пошли. Так, вот наших снял. Все, я его снял. Пробеги туда, пробеги. Осмотрись по сторонам. Так, я на холм. Направление покажи. Вон, 2 человека! Понял. А вот и бомба, которую мы защищаем. Слева обходит, слева от дерева. Противник начал массированную атаку со всех сторон. Парни, с тыла обходит, с тыла! Прикрой! Пулемет, сука, сила, остальные дрочила. О! И вы получаете. Противник! Двое слева. Что, думали, только у вас гранаты есть? Время до конца игры осталось. Несмотря на все наши усилия, противник сумел пробиться к бомбе и разрядить ее. Сегодня порекомендую вам суровый мужской канал, видео об экстриме, путешествиях, горных походах и лесных вылазках, военной медицине и выживании. Канал Саймана. Подписывайтесь, ссылка в описании к видео.
Надеюсь, видео вам понравилось и вы поддержите меня лайком. Поверьте, для меня это очень хорошая поддержка. Также не забывайте, что на канале много полезного контента. Смотрите плейлисты. Ну и конечно, подписывайтесь, смотрите в описании, там много полезных ссылок и всем меткого шара.